Что-то работы сегодня много было. Ага. Сейчас Идём пойдем. уже долго на этих деревьях. Сейчас идем домой. Залази, погреемся. Давай. Такое пока уберу. Я пока лягу посплю. Через 2 часа. Скучно-то как. Ой. Кто это вокруг? А! Погоди. О, тут молоток. Я взял его. Сейчас буду ломать стекло. Ломай, только Это шумит. Быстрее назад. Бери стекло. Оно уже, наверное, полегче. Его отодвигать тогда будем. Раскладушку взялась. Быстрее. забегай. Главное, чтобы не заметил, что мы вылезали из клетки. В следующий раз ты его не бей, а просто отодвигаю. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Ну, вроде все на месте. Все, он ушел. Это уже полегче, его будем отодвигать. Ай! О, мы отодвинули. Мы смогли. Засов. Я засов нашел. Не, пока оставь его. Пусть пока полежит. Так. Дверь на электронном замке. Так, подожди, а что за газетами? Стоп-кадр. Ничего. Хай. Ладно. Я тут взял молоток. Топор. Блин, не могу достать. Тяжелая кровать. Давай поднимем. Стой, засов убрать. Ой. Засов. Погоди. Полегче стать должно. Я достал топор. Так, немного пошумим. Что это шумит? Забрал. Засов обратно. Давай, сюда. Инструментальную коробку. Инструментальную коробку я не знаю. Хоть бы принес инструментальную коробку. Принеси коробку, я тебя умоляю. Любую хотя бы с чем-нибудь. Так, думаю, что это за коробка? Что за коробка? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, Стой, секунду. мы уже выбрались. Что это за коробка? Она с инструментами. Давай, забирай. Забрал? Панель управления. Давай. Отойди. Сейчас, проводки. Я пароль угадал. Сейчас открою дверь. Нажимали? Пип. Открыл. Наверное, это от той двери. Да! И что это? Ванная. Так, проверим, что тут. Так, ну тут у нас ничего нету прикольненького. Подожди. Тут под раковиной это гвоздодер. Бери его. Ой, какой под раковиной? Гаечный ключ там. Гаечный ключ там был. Откручивай. Сейчас отодвинем. Отодвигаем. Давай, открути. Я открутил уже. Да нет, раковину открути.
она заделана. Для этого нужна кирка. А у нас ее нет. Да. Давай задвинем обратно, чтобы... Не надо, не надо. Он не заметит. Он же не будет сюда заходить. Так. Нам наверняка понадобится... Так, ну я думаю, мы уже шуметь не будем, поэтому я, пожалуй, поставлю уже... Включаю щиток. Так. Все нормально, все нормально, все нормально. Так. Мне кажется, мы... Так. А это что выглядывает? Газет. Убираем газеты. Там что-то есть. Я уже вижу. Она была просто подсвечена. Иди сюда. Дай. Ладно, отламывай. Ай-яй-яй. Все. Все. Так. Не заходим. Лист. О, хорошо. Быстрее назад. Так. Пип. Все закрылось. Валим назад. Вот так прячем. Открываем, залази. У нас, блин, он сделал гипер забетоненный. Согласен? Последняя секунда. Успел. А? Что за... Так. Это был... Погоди-ка. Это был... Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Фух, слава богу. Ага. Большая слава. Да, помню. А ты как открыл? Нужно на электронном замке. А ладно, пофиг. Так, давай, ты скажи, когда откроешь, а я включу лифт. Я ее найти не могу. Скажи, когда откроешь. Скажи, когда откроешь, я лифт включу. Давай. Включать? Нет еще. Что? Включай. Пип. Что это за шум? За собой можно закрыть, но не буду. Быстрей. Лазим. А, ну живо открыли мне дверь. Не открываем. А нет, он ее, походу, выломал. Что делать? А ну стоять! Внизуху. А! Есть. Идем отсюда. Бежим. Будьте прокляты. Ты что там остался? Что-то делает велосипед. Все, убежали. Фу. Отдыхать. Да. Я на всякий случай прослежу, вдруг он пойдет. Советую отойти. А ну стоять! Валим. А ну стоять! Отстой! Бей его, давай, бей. У меня тоже молоток есть, давай, бьем. Спустя несколько минут. Да подождите, я ж всего лишь хочу подружиться. Что? Что? Ты нас запер в клетке. У меня такое приветствие. Ладно, вставай. Дойдем.
Давайте дружить. Ладно. Ну чё ж, поздравляю. Ты теперь наш друг. Согласен. О, пошли. Что-нибудь поделаем. Погнали. Подождите. Чё? Я видел, как... Почему человек видел, как ты хотел включить только убить нас? Ну, извините, это всего лишь было один раз. Ладно, прощаем. Ну что ж, это был новый сериал «Метель». Всем удачи, всем пока. А если хотите поиграть с автором, подпишитесь на его канал.